В этом году Victorinox сделала лимитированную серию своей топовой линейки Airboss. Это представлено двумя моделями на браслете и ремешке. Циферблат сделан в деликатно глубоко темном синем цвете. Должен вам сказать, что очень ограниченная серия, всего по 250 штук на весь мир, то есть крайне редкая вещь. И очень интересно, так сказать, сочетание цветов Victorinox красный на фоне темно-голубого глубокого цвета и с нанесенной шкалой 24-часовой военного времени.